Добрый день всем. Вот я на новом объекте. Камин закрытого типа топка-тоннель. В английском стиле, практически с пола начинается. Низ начал с итонга, с газоблока. Вверх уже у меня пошел с вермикулита. Внутри тоже вермикулит. И так пойдем до самого верха. Вот наш вермикулит. Так что забудьте о минвате. Работайте с достойными материалами. Ну что, в понедельник будет еще интересней. Всем пока.